Наша команда уже порядком подустала, так что мы решили отдохнуть в ближайшей пещере. Земля была холодной, но даже она не могла охладить мой пыл. Но все же после того, как наш отряд стих, я смог уснуть. Однако меня разбудил странный свист. Я прошелся по пещере и нашел небольшой проем. Еле протиснувшись своим пузом, я заметил большое продолжение пещеры. Похоже, свист был действительно оттуда. Медленно я пробирался по кишкообразным проемам. И тут, вдалеке я увидел белый блеск. Он ритмично свисту исчезал и появлялся. Я не мог понять, что это такое впереди меня. И я решился кинуть в ту сторону молотов. Огонь осветил конец пещеры, и я окоченел от страха. Это была ошибка. Базо стоял и вертел хуем с огромной скоростью, а потоки воздуха от его движений только сильнее разожгли пламя. Он смеялся, глядя мне в глаза, а я не мог пошевелиться, ведь казалось, что крутился не он, а весь мир. Я кричал в надежде, что это прекратится, но База только громче захохотал. Вдруг я почувствовал, как меня уебали по хребту. Это была королева Роджер. От удара я кубарем покатился из пещеры. Роджер скричал: «Беги, Брэд, беги!» Я побежал со всех ног и даже не мог обернуться, ведь я слышал, как королева Роджер страдает. Еле вернувшись на наше место отдыха, я быстро предупредил остальных, и мы убежали как можно дальше. С тех пор свист ветра по вечерам доводит меня до слез. А королеву Роджерс мы больше не видели.